Здравствуйте! Сегодня я вам покажу, как сделать фаршированный лаваш, запеченный в яйце. Для фаршированного лаваша нам нужно лаваш, майонез, чеснок, вареная куриная грудка, сыр, три вареных яйца и два сырых, укроп. Итак, для фаршировки нашего лаваша мы сделали. В майонез мы выдавили чеснок, хорошо его перемешали. Нарезали зелень, натерли на крупной терке сыр, мелко кубиками нарезали нашу куриную грудку, мелко кубиками нарезали вареное яйцо и взбили два яйца с ложкой майонеза для заливки нашего лаваша. начинаем фаршировать наш лаваш. Берем лаваш, вот такой у меня длинненький, разлаживаем его. Берем наш майонез и начинаем размазывать. Густо не надо размазывать, чтобы наш лаваш не раскис. Итак, вот мы замазали наш лаваш майонезом. Сейчас мы его будем засыпать с твердым натертым сыром. Сыра можете не жалеть. Сыр, когда растопится, будет очень вкусно. Итак, засыпали мы сыром. Вот смотрите, смотрите, сыр у меня остался. Потому что и соус у меня из майонеза остался. Потому что мы будем делать вторым слоем ложить еще один лаваш, чтобы было поплотнее и повкуснее. Сейчас мы будем насыпать зелень. Так, зелень мы уже насыпали. Теперь мы будем насыпать мясо, хорошо разлаживать. Тоже старайтесь все порции разделить на два, чтобы было у нас на два лаваша. Итак, мясо мы тоже разложили. Сейчас мы будем разлаживать наше яйцо вареное. Вот мы рассыпали наше яйцо. Первый слой нашего лаваша завершен. Сейчас мы будем ложить второй лаваш и делать второй слой нашего. лаваш рулетик. Я буду его разрезать на три части, так как у меня сковородка небольшая, я его буду разрезать на три части. Где-то вот так, чтобы можно было положить сковородку. И где-то, наверное, вот так мне надо. Сейчас мы это сложим все в сковородку. заливать яйцом. Так, будем сейчас заливать нашим яйцом. Прям вот так. Можно. У кого не влез весь лаваш, если он длинный, можно сделать как бы вторую партию. Второй сковородочки. Вот так вот, вот хорошо его размазываем. Вот мы поставили на огонь, накрыли крышкой на медленном огне, буквально 10-15 минут, чтобы расплавился наш сыр и яйцо не было сырое. Вот такой у нас получился запеченный лаваш на сковородке, фаршированный мясом и яйцом. Приятного аппетита! Жду подписчиков на свой канал.